есть на земле, в далекой Палестине, людьми забытая священная гора. Забыть ее нельзя крестьянину, забыть ее — остаться без Христа. Сказания дней далеких вспоминая, давайте к ней поближе подойдем. Быть может, глубже крестные страдания, придя к горе, сегодня мы поймем. Через мглу веков душою видеть можем, вот по дороге шествует толпа. А среди ней, ступая осторожно, идет Христос, тяжелый крест неся. Идет поруганный, осмеянный толпою, горячий пот и кровь щела течет. Он принял все глумления, все побои, и вот теперь в последний путь идет. Идет и падает, на гору поднимаясь, остатки сил последние собрав, идет безропотно, как агнец, умирая, грехи вселенной на себя приняв. Не знаю я другой такой картины, не видел мир тех дней страшнее дня. О, если б знали щери Палестины, кто падал низ под тяжестью креста. Венцом терновым лик его украшен, в чело вонзились иглы от венка. За нас с тобой он был обезображен, за нас с тобой его святая кровь текла. Вот, видим мы, толпа остановилась, людьми усеяна Голгофская гора, как будто вся вселенная явилась, чтобы быть судьей невинного Христа. И вот звучит страдальцу приказанье, он лег на крест, безмолвно покорясь. Что сделал он? Какое злодеяние он совершил, великий мира князь? Раздался стук, пронесся по Голгофе, то ржавый гвоздь вбивали в длань Христа. Рабы греха, коварства и порока, рукой безжалостной, жестокой палача. А люди черствые на зрелище внимали и жадно слушали удары молотка. «Распни его! Распни!» Вчера они кричали, и вот сегодня жертва распята. Изведал он бесчисленные муки, удары палкой и плевки в лицо. Теперь висит пронзенные его руки, пронзенные ноги и в крови чело. Но мир любя неведомой любовью, он благ такой глумящейся толпе. Прости их, отче, вечной любовью я их люблю, страдая на кресте. Но вот, собрав оставшиеся силы, Спаситель наш свершилось, произнес. И тьма, как ночь, завесой опустилась, и стало днем, как ночью темно. Какая тьма! Бывало ли, когда темнее, от страха ниц повержена толпа? И умер он, изведавший мученья, страданий чашу, выпив до конца. С тех пор прошло столетий много, но как маяк нам светит без конца неповторимая тернистая дорога, людьми забытая Голгофская гора. Слава Богу!